ты живы? давно тебя не выдав! Подружись, Чишо! Шо, <связывая> <связываем> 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 <хм> шо такой? Ну, твою мать, Просто... ну все. День Х настал, друзья! Открытие автосалона в Белой церкви. Мы долго хотели это воплотить в жизнь. Первый автосалон вне Киева помимо Херсона. И это Белая Церковь. Друзья, сегодня знаменательный день открытия. Много интересных людей и много приглашенных гостей. Ты с нами? Тогда садись поудобней. Подписывайся на канал Империя Авто. Полетели! Самый часто задаваемый вопрос, почему именно Белая Церковь? Вот, ну, многие пишут, да, именно, почему вы открываетесь в Белой Церкви, там нелогично. Если там есть Одесса, Львов, там и много других областей. Сейчас я быстро объясню, почему. То есть я могу говорить, что возможно мы открываемся, потому что Белая Церковь умножилась в три раза за время войны по населению. На сегодня там более полмиллиона населения. Первое. Второе. Много переехало предприятий. Луганской, Донецкой областей, именно в район Белой Церкви. Но это все будет не то и не та истина, которая за всем этим стоит. А самое основное, почему именно Белая Церковь, это потому что появился партнер, которого зовут Виталя. Сейчас я вас с ним познакомлю. То есть он будет владельцем, совладельцем двух автосалонов Белой Церкви мы думали где-то открываться, и было предложение со всех областей, что многие звонили, у меня есть там 1 миллион долларов, у меня есть 2 миллиона долларов, я хочу автосалон, есть бабки, и давайте со мной открывайте и все остальное. Но деньги на сегодня не все решают. Сегодня дать денег и ждать на них каких-то дивидендов уже неправильно. Если ты хочешь, чтобы бизнес рос, развивался, ты должен закатить рукава, выключить свое направление, что ты директор, и работать. И только на сегодня твоя работа, твой труд может принести результат. Деньги это уже как сопутствующая вещь. Но если ты делаешь результат, то поверь в твой бизнес, придут деньги и тебе будут их предлагать просто так. Потому что у людей есть деньги, и они на сегодня не знают, что с ними делать. Вот к нам пришел партнер Виталий, который живет этим, который всю жизнь в автомобильной сфере который ну такой именно трудяга до костей да вот как мы все у которого есть энергия желание возможности он пришел и сказал я хочу я хочу быть вашим амбассадором в городе Белая Церковь я говорю почему Белая Церковь там есть смысл нету он говорит, приедь, я тебе покажу. Я приехал, посмотрел на этот город, и действительно город развивается. Город очень динамичный, очень много новых строений. Строится премиум сегмент жилья, квартир. Э цены на недвижимость практически такие же, как и в Киеве. Но все равно город небольшой, и по факту он мне сильно напомнил наш родной город Херсон, откуда вот все начиналось все компактно, все удобно, все такие прикольные люди, красивые парки, набережная и все остальное. Поэтому соединились все эти факторы и мы сказали, окей, let's go, огонь, открываемся. Поэтому самое основное это партнер. Я поверил в первую очередь в партнера, мы поверили в первую очередь в партнера и я думаю это принесет плоты. Сегодня будет интересный день. Открытие первой локации. Хочу напомнить, что в Белой Церкви будет два автосалона. За неделю было продано уже три автомобиля до открытия. Поставлено около 50 автомобилей. То есть люди с Белоцерковского района доверяют нашему имени и привозят, ставят свои автомобили в наш автосалон. вы дети! Пойдем знакомиться со всеми. Самый главный владелец всех владельцев. Питаю вас, дякую, дякую. День добрый. Это до вас сегодня с эксклюзивными машинами. Для вас звучатся да. розницы, да. но... Сейчас на 3, на вау, жара, на самих сесії. Фабія тоже є, як технічний автомобіль для перевозки логістики, поэтому тоже ставиться, тоже буде продаватися. У нас сьогодні оно і дрони, так що політаємо, поснимаем, покажемо масштаб. Так, друзі, а тепер найцікавіше. Давайте знайомитись ближче. Це Віталій, за кого я розповідав вам. Це Назар, це його син. Якщо ви думали, що цей хлопак, який знімав у нас Тік-Ток на імперії 3 місяці бігав з телефоном, був просто хлопак. З об'явлення із рук в руки, то ні, це ось е, сім'я. Е, і, мабуть, те, що я казав, е, завдяки їм відкрилися тут салони. Якщо б не вони, якщо б не їхня душа, енергія і сила, цього б нічого не було. Так що давай швидко зібрання проведемо. Да. 15 хвилин. Полетіли. Збирай колектив. Давайте швидко залітаємо. Давайте 15 хвилин поговоримо. Первое, я хочу всех вас поздравить с этим днем, с открытием. Э -э хочу вас вам пожелать только развиваться. Вы в семье Империя Авто. И я думаю, вы почувствовали, э -э что за вами стоит. Вы в семье Империя Авто. Это больше, чем автосалон. Это то, что мы еще начали делать с 2015 -го года и по сей день. Мы этим живем. Мы стартуем, белка запускается. Есть что сказать? я говорила, играем в вас, дальше больше. Мы одна большая команда, но мы одна большая семья. Потому что империя это 24 на 7. Спасибо, что он поверил в Белую Церковь нашу. Спасибо, что принял у нас всех свою семью. И всем желаю только идти вперед, газ в пол и не останавливаться ни на одну минуту. Спасибо, мы этим будем жить. Давайте, Давайте Василь, звати. Угу. Запрошуємо всіх до нас в гості. Приходити великі плани, великі плани на роботу. Звичайно, ми вже до відкриття салону продали три автомобіля. Три автомобілі. Три автомобіля. І люди задоволені, тільки позитивні відгуки. У нас все добре, ми рухаємося далі. Клас сьогодні в бою. Це заїхав до братків чисто провідати, бо тут знайомі будуть працювати. Да. Блять, просто заїхав гості пікін угу. і вони мені продали тачку. Тільки що атака. А що за машину ти А7, в мене лімонка. Вона тут в нашому місті легендарна. Ага. Ось я така ось я вже новий власник їхав. Так що, друзі, звертайтеся в авто, яка знаходиться на Сухоярській місті Біло Сьогодні відкриття першого автосалону, і через 19 хвилин ми будемо офіційно відкриті. Це не просто автосалон. Це сім'я, яка з 15-го року разом і тільки розвивається. Віталь, я вітаю нас. Не на камеру сказано, а руля а? немного подбивает. Понял, как бы ну, там балансировочку кого зробити. А ти на чем їхав? Хен, ну говорю ще раз, ведучому спеціалісту Кадика выдали. Так, продається у нас погаше. Сколько уже машин на початку? Десь 37 машин. А, ну і ми привезли ще. Ну прикольно, ти бачиш, що таке такое бюджетное до 10 в основному, да? Ну і далі дорогі машини. Э, Настя, что это авторынок? Да, да, авторынок. Да? Прикольно. Прикольно. Так, давай что-то еще. Так, давай что-то модное такое найдем. Прям модное. Прям модное. О, Таурах, это самое интересное. Что по Таурахам в Белицерке? Это самое, я думаю, ходовая, самая продаваемая. Да, машино. да, да, и она уйдет сегодня, нет тебе скажу. 1750 литровый дизель. Фу -фу. Старая лошадь, знаешь, пахнет. старая. Пахнет продажей. Да, пахнет продажей. Вот этот паренек, кстати, приходил до нас на стажировку и в первый же день продал две машины две машины. Да, утром мы объяснили, в обед уже было. Я тебе хочу сказать более чем адекватные ценники. Да, очень Везде адекватные. А кто приехал? О, Дон Корлеон. А чего Тарата приехал в Белую Царку? Здорово, план выполнил. Не забирай, пожалуйста, клиентов тут. Да вообще козырь. я сейчас тут... Можно чуть-чуть клиентов? Ну ты, хочешь зайти вот так, а сразу сходу все машины Давай, сегодня минимум, чтобы Доминик 5 машин продал. Я в шоке, Демінік приїхав білий царково. Цього я точно не ждав на відкриття імперії авто. Я до мініку сразу сказала, не бухають. Максимум два стакана вина і то холодний квітьок. Авто теж імперія авто тепер і в білій церкві. Сам власним досвідом можу сказати, що це одна з сильних команд в Україні, так як продавали в ній автомобіль Q8, продали за тиждень. Тепер і в білій церкві, прямо на проти сервісного центру, знаходиться. Так що і ставте свої автомобілі на автоплощадку, хлопці знають свою справу, продають круто, медійність на вищому рівні. Друзі, всі ходімо сюди. Зараз буде офіційне відкриття і всіх запрошуємо на пуршет. Полетіли. Всім В Місті блотар поголошує відкрите. Знаменательний час. Колись, ще да ни давно, в 2015 році, ми відкрили перший автосалон в Херсоні. Ми навіть не могли підозрювати, що ми на сьогодні зробили. Яка корпорація, яка махина імперія авто. Ну давай знаєш, зробимо. отак от дрона сюди опустили, отак от ну, і ано політики тут куча людей. Давай, давай. Поздравляю. Арик, а як це этой плановое потом? Я просто подумал, что будем реже видеться. Мое сердце кровью влилось. Сколько ты машин продал? Серые. Было бы 10 на 9. 5 машин. Малік. Ты, ты тоже лучше серый. О, О, б... Це саме головніший чоловік білі церкви по будівництву. Ого. Якби не він, ми б 31 го сьогодні не відкрилися. О! Давай. Вітаємо хлопців. Дякую. Бажаємо всього найкращого, щоб вас все процвітало, щоб було як більше клієнтів. Що Дякую. Дякую. я ми хотів сказати? Вот обращались к парню по підбору автомобіля. У нас була заявка в городе Запорожье. У нас возможности не було поїхати. Ми обратились к человеку по рекомендации. нам дали номер телефону, остались доволі. Спасибо огромное. Да. 200 тоже... долларов, давайте. У <laughs> вас тоже хорошие тачки, позовишь. Легкая карвисельная надо. Спасибо им за привет. Пирова рада приехала. Давайте. Приехали. Дуже приятно. Спасибо. Что это ты носички на форе? За курцом. А що Київ сюди, сюди перебраться, буде на Васюки, а це буде білі церкви. Раніше на Чапаївці всі стояли разом. Тобто Херсон стоїть разом, кропівницький стоїть разом. Тобто всі автобізнесмени стояли разом. Тобто ринок був дуже, дуже такий мощний, да? На сьогодні вже цього немає. На жаль. Если бы не было бы да, вот этих да, бы смоколоков, да, да, это был бы не праздник. Не говорю, идем там какие-то тарталетки, -тар -тар бутерброды маленькие, павлику своему. Он говорит, нет-нет, я наелся, прикинь. А теперь, давай, ну а ты прикинь. А можно, пожалуйста, тебе душа аккуратно. Это отсюда нам носят потихоньку. Говорю, идем похаваем там. Он говорит, я не хочу. Ты Вы до кого? До Петра Бондаря. Він не принимает. Короче ты. Все. это мы закончили. Да нет, это уже крайняя ситуация. Вот это вставишь в YouTube. А что ты делаешь такой Я з... делаю пробы для фильма, фильм ЮА. Вот, да, ну тяжело. Да выпил два стакана просека. Да, да Каюсь! Мало, сходи за просика, не Вам двоим! Этот сюжет есть? Есть. Теперь диджей Макс. Да, что-то за масло. Че это не масло. Я вообще не Реально лаки. Так еще, раз так на сеется можно пограем. О, видишь, чем барыги земли. Покажи мне в этой стране хоть одного барыга, который в кинопробах. Полетели. Давай, Лаки Мазафаки. Лаки мазафаки! Ты живый! Давно тебя не бачил! Ты дружился, чешо! Блин, ну я не выговорю! Эээ, ММДМ, вспомнишь это? Лаки мазафаки! Ты чи шо? Я синій, а я Давай, Оп! Лаки мазафаки! Ты живый? Ты одружився, шо? Да ты пропал, малый! Та не, трохи темно сбили. Леді, це Мія Міхо, а, а це Нікіта і Віка. Тобі хто більше подобається? Це що за об'єктація? Не треба нас обирати. як корів на виставці. Нікіта, ти знову... Ти не це. Там Міка, там є ні, Нікіта. А там може йому давай читати. Друзья, спасибо большое, что смотрели нас. Для вас это ничего не значит. Для нас это смысл жизни. Это наша частичка истории. Вы сегодня были на канале Империя Авто. Ставьте лайк, ставьте закусение. Ждите нас в вашем городе.